Ну что, друзья, сразу с места в карьер у нас в игре стартовали зеркальные самоцветы. Как-то нежданно и негаданно. Ну, на самом деле, очень даже жданно, потому что у себя в телеграм-канале DI Tools я уже публиковал новость, что ориентировочно они могут быть по аналогии с прошлым годом, где-то с 8 по 10 октября. И действительно, Blizzard выкатили с небольшим обновлением эти зеркальные самоцветы. И это отличный повод пробежать 100 легендарных глифов. Напомню, что последний раз, когда я бегал 100 легендарных глифов, в самом последнем заходе мне очень повезло. И мне там выпало 2 5-звездных камня, один из которых был продажный 5 из 5. Поэтому я не очень надеюсь на везение в этом забеге на 100 глифов, но в этом забеге у нас еще будут и зеркальные самоцветы. Значит, в итоге мы получим целых 110 самоцветов. И сейчас мы посмотрим, откуда взять эти легендарные глифы, сколько я накопил за это время. Также мы посмотрим, какие камни я буду качать. Ну, конечно, основной, за которым будет охота, это новый призрачный виток. У меня уже есть одна копия, и мне нужно хотя бы 2 получить. А у нас сейчас как раз действует повышенный дроп этого призрачного витка. В общем, друзья, я оставлю тайм-коды в описании к этому ролику, чтобы вы смогли быстро переходить к определенному забегу. Ну а также не забудьте подписаться на мой телеграм-канал DI Tools, где мы обсуждаем новости по Diablo Immortal, события, ну а также различные механики игры. И помимо всех этих новостей я еще разыгрываю там усиленный боевой пропуск коллекционера. Кстати, первый розыгрыш мы только что завершили по случаю 100 подписчиков. И у нас был победитель Виктория, которая получила этот боевой пропуск и была очень рада. Поэтому, друзья, обязательно подписывайтесь на DI Tools, если еще не подписаны. Ну а мы с вами переходим к ролику, так что устраивайтесь поудобней и всем приятного просмотра. И давайте, друзья, первое, что мы сделаем, это, конечно же, посмотрим, сколько у меня вообще сейчас есть свободных глифов. И делается это на вкладочке, по-моему, с мешочком. У меня есть 4 непривязанных и 43 привязанных глифа. Последние 10, кстати, я получил за результаты сезона поля боя. 10 штучек, поэтому обязательно участвуйте в PvP. Начался сейчас новый сезон. Об этом мы тоже писали в телеграм-канале. И первые ранги там очень просто пройти, потому что в основном вам матчатся боты. И там по результатам сезона можно получить легендарные глифы. В общем, у нас здесь 4 плюс 43, это будет 47. Ну а также, друзья, у меня есть 8 и 7, а именно 8670 платины. И давайте, друзья, быстренько посчитаем на калькуляторе, сколько это у нас будет в пересчете на глифы. И мы с вами 8670 платины делим на 160, и это у нас получается 54 целых глифа, что вполне неплохо, а 54 плюс 47 как раз будет 101. Ну, то есть у нас будет точно 100 глифов. И при таком раскладе мне придется купить всего 53 глифа. Давайте мы это как раз с вами и сделаем. И для этого мы подойдем к продавцу наших глифов и купим 53 глифа. 8480 сфер. Ой, это очень круто. Покупаем, конечно же. И они нам залетают. Отлично. Давайте проверяем, чтобы у нас все было четко. Итак, получается 43 плюс 57. Это как раз 100 штук. Точно 100 штук?
А то как в прошлый раз будет, что я ошибся на 10. И давайте, друзья, теперь мы с вами посмотрим, какие камни я буду надеяться получить за эти забеги. Ну, конечно же, мой основной пул камней, который я использую во всех билдах, это бурлящий исход, это окровавленный нефрит и это колоссальная машина. Колоссальная машина у меня на 4 уровне, и у меня есть только одна копия, которую я случайно автоматически купил на рынке за 100, по-моему, 47 тысяч платины. Это камень 4 из 5. Поэтому мне нужно еще сколько 4 копии и, по-моему, там 250 силы самоцветов. Но я сейчас буду говорить только о копиях этих камней. В общем, мне нужно 4 копии колоссальной машины, поэтому очень надеюсь на дроп. Ну, также окровавленный нефрит я буду качать с 4 на 5 уровень. И, по-моему, у меня уже есть 1, 2, 3 копии окровавленного нефрита. Получается, мне нужно всего 2 копии. Одну я, скорее всего, куплю на рынке 4 ранга, 4 из 5, чтобы поднять звездность этого камня. Ну и одну... Получается, я очень надеюсь на дроп с этих 100 камней, да, с 10 забегов. Ну и что у нас касается бурлящего исхода, то здесь немножечко сложнее все, потому что я его качаю с 5 на 6 уровень. И в моем инвентаре есть камешек 4 звезды. Вы видите, что у меня есть 3 копии, но для прокачки с 5 на 6 уровень нужно 6 копий, поэтому мне нужно еще 3 копии любой звездности, ну, желательно, конечно, 5 из 5, для того, чтобы прокачать этот камень до 6 уровня. Ну и, конечно же, основной этот забег – это охота на призрачный виток. Мне нужно всего 2 копии, потому что одна у меня есть, а для того, чтобы прокачать камень до 4 уровня, нужно 3 копии и, по-моему, 225 силы самоцветов. Ну, в общем, мне нужно хотя бы 2 копии призрачного витка, и я очень надеюсь, что мы их получим, потому что мы выберем повышенный дроп этого призрачного витка. И тогда я уже полноценно смогу тестировать билды с этим камнем. В общем, такие у меня, друзья, намерения. Давайте уже скорее переходить к забегам. Единственный момент, который я очень переживаю, это галочка «Зеркальные самоцветы». Когда ее ставить? Ставить ее прямо сейчас и бежать с первого забега с зеркальными самоцветами или поставить ее где-то в серединке? Вот смотрите, у меня 40 непривязанных и 57 привязанных. И последние забеги в своих последних 100 глифов, которые я обналичивал в последнем ролике, я как раз бегал именно с непривязанными глифами, и с них у меня был очень и очень крутой дроп. Поэтому давайте, наверное, первый забег мы пробежим без зеркальных самоцветов, а где-нибудь на 3-м забеге его активируем с непривязанными камнями, да, или камнями. Но я думаю, что мне все-таки повезет на зеркальных самоцветах и выпадет какая-нибудь копия 5-звездного камня. В общем, небольшое лирическое отступление, друзья, давайте уже побежим. Мы немножечко изменим приоритетность и добавим сюда именно вот эти камешки. И у нас приоритетность сначала такие глифы, потом вечные. Подтверждаем, добавляем, галочку не ставим, и у нас первый забег, друзья. Входим. Так, ну бонус мы, наверное, не будем выбирать, потому что все монстры здесь ваншотятся. В общем, я, друзья, ничего интересного прокручу сразу же до конца. И, блин, такое ощущение, что мой перс как-то очень медленно бегает. Я ненавижу этот портал. Он очень глючный, долгий, блин, и вот эти еще бомбы тут взрываются. В общем, и постоянные тупики.
Ну и вот у нас появляется боссик, и мы его сейчас убьем. Ну что, друзья, надеемся на белый свет хотя бы здесь. Я думаю, что с непривязанных вполне может упасть. Блин, я же забыл там выбрать повышенный дроп при этого витка. Ну что тут выпало? Давайте посмотрим. Нестабильный осколок, это как раз... Нет. Благословение достойных, господи. Ну какая хрень вообще. Ладно, пойдет на корм, конечно же. Да. В общем, друзья, первый дроп полная херня. Но хорошо, что хоть хотя бы здесь есть 32 силы самоцвета. Ну и фантомное стекло, которое я, кстати, могу качать. Давайте, друзья, второй забег, и теперь надо проверить, чтобы у меня была нестандартная вероятность получения добычи, потому что вот тот камень в первом забеге, который мне выпал, это он выпал из очень большого пула камней. Нам нужно же, конечно же, новый легендарный самоцвет. Подтверждаем, добавляем сюда 10 глифов и входим на второй забег. И опять, друзья, не буду вас томить, прокручу до конца. И вот у нас появился боссик. Давай скорее умирай, нам 5-звездный виточек. Смотрим, что у нас здесь будет. Ну, скорее всего, ничего не будет, да, потому что только что выпал 5-звездный камень. В общем, здесь херня какая-то. Сразу это все собираем. Не будем вас томить. И во втором у нас хваточка боли. Хваточку боли я как раз и качаю. Остальное все у нас, конечно же, это корм. Ну и, друзья, третий забег у нас. Давайте, наверное, еще не будем ставить зеркальные самоцветы. Попробуем их поставить в следующий забег. Входим. Ох уж, а может быть здесь выпадет этот призрачный виток. Блин, я потом буду жалеть, что не поставил зеркальные самоцветы. Вот это будет прям жесткая досада. Третий забег, друзья, и опять я прокручиваю, чтобы не мучить вас. И вот мы убиваем последних синеньких. Наш боссик. Умирай, давай нам призрачный виток. Ну что, будет белый свет? Да, там белый свет. Блин, надо было ставить галочку на зеркальные самоцветы. Засада. Вместилище мглы. Это очень неплохо, кстати. Он у меня тоже есть в билде, и я тоже его буду качать до 6-го уровня. Это неплохо, неплохо. 2 из 5, как вы видите. Давайте коротко посмотрим. Очень неплохой дроп. Это уже второй 5-звездный камень за 3 забега. Ой, это немножечко напрягает, потому что если так везет сначала, то будет не везти в конце. Ну и давайте, друзья, 4-й забег, и у нас остается 13 глифов. Стоит ли ставить здесь зеркальные самоцветы или все-таки нет? Давайте я не буду ставить, поставлю именно на следующем забеге. Забегаем. И интересно, что до сих пор я не получил ни одну копию призрачного витка. Это мой любимый, кстати, портал. Здесь появляются только боссы, которые ваншотятся. И, в общем, портал проходится очень быстро. Поэтому ничего прокручивать не буду. Так, появился наш босс. И тут же умер. Ну давай, смотрим. Это будет досада, конечно, если будет белый свет, но, конечно, такого везения еще я не помню ни у кого. Но зато 3 двухзвездных камня, что тоже неплохо. Давайте быстренько собираем и смотрим, что там у нас. Так. И здесь у нас опять хваточка боли. Ой, очень даже классно. Буду хватку боли качать до 8-го уровня. Если, конечно, ее не заменю на призрачный виток.
И, друзья, у нас 5-й забег, и в этом забеге мы используем как привязанные глифы, так и не привязанные. И у меня просто уже рука дергается, мне хочется нажать эту галочку. Ну, я думаю, что это как раз тот момент, когда мы должны это сделать. Хотя мы здесь используем большое количество непривязанных глифов, с которых с последнего дропа я получил максимальное количество 5-звездных камней. 2 5-звездных камня, один из которых 5 из 5. Ставить или не ставить? Блин, ну вот прям чешется рука поставить. Давайте не буду. Все, следующий ставим на непривязанных. Входим. В общем, друзья, я прокручу, встретимся у босса. И здесь у нас уже, наверное, должен появиться босс. Да. Появляйся, засранец. Ну, я прям не хочу, чтобы был белый свет, потому что это будет ужасная досада. И да, у нас нет белого света, друзья. Я думаю, что в следующий раз мы поставим галочку и будет то, что нужно. Сейчас мы уже используем непривязанные глифы. Тут выпадает вообще какая-то херня. То есть все глифы, которые мы купили за сферы вечные, у нас пошли в топку. Вместо них однозвездные камни. Прикиньте, обмен 160 сфер на морской вал. Ну, это прям жесть. Ну что, друзья, 6-й забег. И здесь уже мы с вами ставим эту галочку. У нас осталось 50 нахрен камней. Блин, добавляйся же. Добавляем. Ставим, друзья, галочку и просто держим кулачки. И, блин, до сих пор 50 глифов. Ни одного призрачного витка, который у нас должен с повышенным дропом просто через раз падать. Так, наш боссик сейчас умрет, и ты должен нам дать белый свет. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Блин. Здесь, конечно, нужно очень емкое матное слово, но наш канал смотрят дети. Черт, мои зеркальные самоцветы катастрофически неудачные, потому что на твинах я тоже 2 раза пробежал, на одном и на втором, и у меня тоже выпал там конкретный булщит. В общем, друзья, полоса везения закончена. Вот что я вам могу сказать. Ну, не может же вести вечно. Мне и с фамильяром повезло, и с самоцветами в прошлый раз мне повезло. Короче, здесь полная... Блин, вообще какая-то супер хрень. Вот. Не буду ругаться матом. В общем, друзья, ничего не остается делать, как быстренько... ходить снова. Это у нас 6-й забег. И надеюсь, нам здесь что-то выпадет интересное. Но я уже мега расстроенный. Я не угадал с забегом, где я должен включить зеркальные самоцветы. Короче, началась полоса невезения. Так, ну и все. Мы здесь убиваем последнего. Вот наш боссик. Весь вокруг бомб. Давай, умирай. Ну и здесь нам уже будут выпадать продажные. Единственный плюс. Но я вижу, что... А, нет, смотрите, белый свет. Да, белый свет. И что там? Что там? Что там у нас будет? Зараза такая. Искра бездны. Что-то эта искра бездны, блин, постоянно всем падает. Но я не использую ее в своем билде. Я сейчас не буду пока ее поднимать. Я быстренько посмотрю, сколько вообще у меня этой искры бездны. Аж 2 штучки уже. 2 из 5, 3 из 5. Ну, если это 5 из 5, то тогда я буду очень рад. Я ее могу, конечно же, продать. Давайте поднимаем ее первую. Это 2 из 5. Ну, хрень, короче. Но неплохо все равно, друзья. Ну, чё, 3-й камень за 60 глифов. В принципе, не такой уж и плохой дроп. Да, вот это 6-й забег. Тут у нас еще и фантомное стекло, которое я качаю, что тоже классно. Ну, давайте на 7-й забег. Ну что, 7-й забег. Поехали.
И, друзья, томить вас не буду, сразу перекручиваю к боссу. Хотя, смотрите, здесь столько синих, может, я очень быстро дойду. В общем, перекручиваю. Так, ну у нас осталось совсем немножко вот этих синеньких, и боссик здесь. Не уверен, что сейчас может выпасть пятизвездный, но, конечно, держим кулачки. И у нас еще 2 раза подряд. Что классно, наверное, да? Я думаю, что сейчас как раз этот виточек нам упадет. Что там? Призрачный виток. Призрачный виток я вижу уже, да, вот вижу. Я научился смотреть сквозь этих названий, что там какой камень. Ну, делайте ставки. Сколько из 5? Я думаю, что какая-нибудь херня типа 2 из 5, конечно же. Ну, давайте его поднимаем, наверное, сначала. Да. Ничего особенного. Ну, началась, конечно, полоса невезения. Блин. Blizzard перед обновлением, ну вот в обновлении в патчноуте говорили, что мы не будем выбрасывать камни, всякий дроп рядом с порталом, но это не точно. Короче, его теперь хер поднимешь. Давайте быстренько обзорчик. И здесь у нас призрачный виточек, уже 4-й пятизвездный камень. И опять хватка боли и фантомное стекло. Ну, с точки зрения двухзвездных камней, конечно, игра меня любит. И давайте сразу же опять с места в карьер. У нас осталось 20 глифов и 2 забега. Опять, друзья, не томлю вас. Встретимся с боссом. Так, и вот у нас уже, видимо, мы подходим. Вот и наш боссик. Ну что, будет 3 раза подряд пятизвездный камень? Как думаете? Я думаю, что нет. Ну, я увидел, что там желтый свет уже. Да, в общем, у нас остался только один забег, который может быть либо супер-пупер-ультра удачным, либо никаким. Вот такой вот дроп с непривязанных глифов, которые я купил каждый за 160 вечных сфер. Все, что я думаю об игре. Ну и тут, конечно, нужно очень надеяться на удачу. И, пожалуйста, мне нужен еще один виток, чтобы прокачать камень до 4 уровня. Игра. Diablo Immortal. Разработчики. Дайте мне этот долбанный камень. Я должен его получить, потому что я делаю ролик. Это не только для себя, это и для подписчиков. Ну, поехали. Ну и что у нас тут? Опять отстой портал. Неудобный, с кучей тупиков. Поэтому, друзья, увидимся. Ну, конечно же, увидимся у босса. И давай нам белый свет, белый свет. Ну, короче, эти забеги были неудачными. Эти забеги, друзья, были мега неудачными. Я получил в основном булщит. Единственное, что интересное было, это, наверное, искра бездны, которую я смогу продать на рынке и немножечко отбить затраты. Ну и, наверное, смогу качать хватку боли. Да, конечно, у меня есть немножко платины для того, чтобы накупить нужных самоцветиков, но у меня даже нет необходимого количества витка. Его придется покупать на рынке, чтобы прокачать камень до 4 уровня. В общем, дропы не особо классные в этот раз. Событие такое себе для меня. Слушайте, а давайте посмотрим, что у нас у подписчиков, как дела с зеркальными самоцветами. Где-то у нас в DI Tools была новость по поводу этих зеркальных самоцветов. Вот она. И тут довольно большое количество комментариев. И, блин, вот этот комментарий я вообще... Ну, я, конечно же, рад за подписчика. Вот Дмитрию выпал... Вы видите, здесь у нас колоссальная машина и бонус 3-звездный, и 2 искорки. Искр, кстати, очень часто падает. Что у нас дальше? Аналогичный дроп, 3 звезды, машина бонусная, пишет
Другой подписчик Сергей. Что еще у нас здесь? Ну, наверное, нужно чуть-чуть вверх. Мне за 350 глифов событий с витком выпал только виток 2 звезды, пишет Максим. И выпала желчь 2,4 звезды сразу в мусор. Друзья, знаете, что на это я обычно шлю вот такие вот мемчики. Разбить? Разбить? Пол-литра. Пол-литра. Вдребезги. Конечно, вдребезги. Да я тебе... Но. Ну, смысл в том, что камешки такие, конечно, особенно 4-го ранга, тяжело разбирать, а если он 5-го, так это вообще сердце обливается кровью. Я тут писал, что бежал твинами и ничего не получил. Ну, друзья, напишите, пожалуйста, в комментариях, какой дроп на этих зеркальных самоцветах был у вас и что думаете о моем дропе. Я считаю, что, конечно же, вести не может постоянно, и мне очень сильно повезло за предыдущие 100 глифов. Тем не менее, мы их пробежали, мы получили дополнительные очки события, которые позволяют обменять там валюту, которую ты получаешь, на платину. А давайте быстренько посмотрим. Это событие, по-моему, называется у нас «Нашествие духов». И да, у нас уже здесь 1900 очков, и если мы заберем все награды, сколько мы получим вот этих вот талисманов? 5 штучек. Это получается 25 тысяч платины, так, на минуточку. Потому что, когда закончится это событие, если вы не прокачиваете звездность своих камней, то здесь под значком «и» можно почитать, что за каждый... Да, блин, ты закончишь когда-нибудь крутиться. В общем, за каждый непотраченный этот талисман вы получите 5000 платины. Что вы думаете, оставляйте в комментариях, также пишите, какой дроп был у вас. Ну и большое спасибо за просмотр. Если видео вам понравилось, не забудьте поставить лайк и, конечно же, если еще не подписаны, подписаться. А мы с вами увидимся в следующем ролике.